Она сияет ярким-ярким солнечным светом. Утро вторника. У нас тут болеющие. Лечим Олечку. Здрасте. Всем привет. Распаковка. Давай, Даша, доставай. Папа уехал к бабушке Вале. Так, Николька, Поэтому распаковку делает Даша. Николь достала ее любимые пюрешки. Ну, много, короче. Все это Николь. О, что там? О, Даша говорит, я не участвую в распаковках и не знаю, что папа привозит. Теперь ты знаешь, да, Даша? Еще одна. То папа чисто себе черные, то детям. Молоко. Ну, естественно, куда ж мы без молочка. Кто просил? Кира просила карандаши. Встань на микроволновку, она заберет. И тут какой-то еще один. С яблоками. Это туда отнесешь. А, тут еще там. Что там еще потерялось? Еще. О, Николь, это тебе на недельку. А там яблоки. Все, яблочки туда. Ой, будь здорова. Смотрит. Будь здорова. Все, вот такая мини-распаковка. Наш папа уехал к бабушке Вале. А мы лечим Олечку, нянчим Николечку. И живем потихонечку. Погода у нас испортилась. Я бабушке Вале микс салатов нарезала. Я так замерзла. Какой дубарь. Боже, а на яблоко? Ей надо порезать яблочко. Сейчас порежу. Целые такие. Не надо целый, она не доедает. О. Пошла жара. Какой выбрала? Яблоко-банан? Посмотрите. Нет, мы сейчас кашу будем есть, дорогая. Одевай. Это что за космонавт тут у нас? Игру придумали с Машей. Одевать на голову косметичку. Ой, у нас там солнышко пробивается и никак не может пробиться. Погода, осень. Вчера вечером снова зажигали камин, грелись. И я жду Валеру, чтобы опять зажечь камин. Да. Кто такой красивый? Мадам. Босиком ходит, чтобы не скользить, а то по плитке летает просто. А босиком тормозит. И на горку удобно залазить. Ну, давай, ложись. Ложись. Жух. Давай, жух. Ой, какая красивая девочка у нас. Разобрала шкаф нам тут. Подоставала вещи, памперсы. Кстати, мне нравится этот комод тем, что он практически безопасный для ребенка. Чем он безопасный? Когда ребенок пальчики вставляет и закрывает дверь, то есть... Ой, это ж не дверца, да? Как это называется? Шкафчик. Когда ребенок закрывает шкафчик вот так, то пальчики не прижимает. И тут мне нравится, что нету вот этих острых углов. То есть, если ребенок резко так раз сделает, закроет шкафчик, он пальчики себе не прищемит. И тут нет острых углов. Видите, так раз, и все, пальчики целые. Единственное, что у нас пол неровный, и шкафчики сами по себе открываются. Ну, это уже проблема нашего дома. Ну, вот это очень понравился. Комодик по плану безопасности ребенка. Вот это он закрытый. Раз. Раз. И пальцы целы. Пока мама снимала, вы уже накатались. Да, мы уже утеплились, я тоже утеплилась. Только Николь с босыми ногами и вот это чудо с босыми ногами. Сегодня в школе у нас Кира Варк. Олечка заболела у нас. Лечим, бедная.
кашель появился. Тяжело пока отходит. О, солнышко, солнышко пробивается. Где солнышко? Это наше вечное солнышко, да? С утра до ночи нам светит. Куда полезла? Все, полезла. Утеплились. Я тоже уже в теплых вещах. Ой. Ой, промахнулась. Ой, промахнулась. Ничего, учится ребенок. Она уже и падала с этой горки. Да? Да, падала, вставала. Ничего себе, ты взрослая уже. Ты кучеряшка мамина любимая. Ох, она любимица всех. Все ее тискают. Николь, ты такая счастливая. Ты родилась в такой семье, где тебя все любят. И все тебя тискают. Ты самая счастливая на свете. И что мне делать с этим счастьем? Ой. Куда сбежать? И все хотят ее пообнимать, и пощекотать, и поносить на ручках. А она не знает, куда сбежать. Зарядка. Буду вам снимать Николь. Контента у нас никакого нет. Вчера готовила борщ. Готовить сегодня не будем. Валера еще что-то привезет. Контента у нас 0. На улице холодно. Кое-что пересадила вчера утром. И все. Вот. Самое интересное, что есть. Ой. Николь. Сюда. Мужа приехала от Что-то я мало бабушки. привез гуманитарки. Что? Что ты не довез? Что это гуманитарка какая-то худая стала? Не додали. Не додали. Сейчас буду возмущаться, Валера будет возмущаться. Ну давай, показывай, что есть. Надо ж ты гуманитарки дать. Так, це булочки Сладенькие. сладенькие. До молочка и чая. Да. Отлично. Это хлебушек домашний. О, супер. Это 2 банана завалялись. Спрячь. Я никак не могу снять видео. Это, ну, они такие уже, что сейчас их съесть. Ну, пускай дети Это едят. хлеб еще. Это Гуманитарка. гуманитарские сосиски ароматные. Так будут пахнуть, когда готовить будешь. Соседи аж на забор полезут, сказала. С церкви дали, да? С церкви, да. Догнал, еще дал. Сначала 1 пачку дала, она убегает от них. Они, стой, дали, еще пачку дали. Сейчас я тебя сосисками окроплю. Так, это я с дома брал, сделал в плите. Порядок делал, да? Да. А губку что не оставил Вале пользоваться? Что Она ты забрал? чур меня, ваших губок, чур, я тряпочками пользуюсь. Слушай, я нашла растения, оказывается, есть, которые растения губки. Растет как тыква, а потом чистишь, а там губки натуральные. Не надо круче. Китайцы такое выращивают. Забыла название, Нет, короче. я это взял, плиту немножко. Не надо почухал. покупать. Почухал. Губки не надо покупать. Мы себе можем позволить губки купить раз в месяц. Ну, хотел тебя порадовать, сэкономить. Слышишь, это Как не я, надо экономить. как я решила сэкономить. Никак. Друзья, напишите, как это растение называется. Губки выращивают. Губомочалка. Так, это вот еще такие сардельки. Сладкая морковка. Да. О, свекла у меня все, финиш. Так, Я вчера это борщ сварила. варенье сливовое. Это любят дети на варенье, Так. на варенье, на хлеб. Это икра заморская. Вау, Баклажанная, очень вкусная. Спасибо. Дай бог здоровьечка. Это салат корейский. О, Как его? Морковка корейская. Это молоко от подбрёнка. кипяченое, не? Забыл спросить, надо Ну, позвонить. позвонишь, спросишь. Если что, Это поставь. супер кетчуп, очень такой прикольный. Гречаный? Картошечки. Не, это бывало, что такое намутило какой-то такой кетчуп, соус, ну вкусный такой. Знаешь, интересно, вот как вот
когда картошечку сваришь, и вот макать вот, типа, что-то вот такое вот вкусное. Валера Так, это- вчера наготовил, А мне покажешь, сегодня утром, когда похвастаешься. это открыла, страшно стало. Я вчера возмущалась, не знала, куда деть свои Это возмущения. паста, Валя сегодня приготовила пасту, меня покормила там с колбаской. Ага, ну кто захочет, И это вам щас поест. на обед покушать. Кто не захочет маминого Иры Извините, что так борща, мало принес, ну, да ты что, я буду это... чаще ездить. Это ценная гуманитарная помощь. Это с душой, сердцем. С любовью. Это лекарство просто. Лекарство. И ей хорошо, что она заботится, и нам Да, хорошо. она на работе, и мы довольны. А то можно было сложить руки-то и все. Да, сериалы смотреть. И долго же не живет человек, который смотрит. Особенно в квартирах долго не живут. А в квартирах смотрел, Это да, когда, какое да, облучение? Это когда ты знаешь, частный домик у тебя, ты ходишь там, что-то там вышло, там Да. посмотрела, да что-то тяпнуло. Но она не хочет к нам. Не хочет. И мы не хотим. И мы не хотим. Не, ну это надо отдельно жить. Это... Если Не все частный могут домик, то житься. где-то на другой улице, Не, ну подальше. просто понимаешь, как-то бывает, что вот в селах особенно, да, знаешь, когда строили там, допустим, маленькая летняя кухня жилая, да, и дом, как говорится. Но у нас такого И то не нету. надо. У нас, если довести там до ума, надо, можно квартиру в Одессе купить, чтобы довести тот домик до ума. Нам лучше квартиру Нам ходить. лучше в этой квартире в Одессе, пожалуйста, две. Валерка, я свои кости начала чувствовать. Блин, не доедаешь. Покормите А ты меня. взвешивайся. Не хочу. У тебя вот 2 человека, я знаю, которые худеют постоянно. Который приходит и взвешивается. Это ты и папа твой тоже не доедает, наверное. Я ем хорошо. Я сегодня 2 бутерброда таких с плавленным сыром съела. Оля присадила. Олечка. Оля, Она целый день в пижаме под одеялком, я ее не трогаю. Школы. Приболела. Приболела Ляля наша. Так, все. А Кира пришла со школы. Кто будет борщ, кто будет макарошки? Кашу. Валер, А. покажи свою кашу. Не, я что-то вчера с тренировки приехал, и знаешь, холодно так, это вообще темно. Ты вчера и камин И я так, топил. да, я так еду, это пришел домой, думаю, ну что там борщ один. Надо наварить так, чтобы еды было. Не борщ, овсянку вам приготовила. Ну, я даже не смотрел, там в маленьких кастрюльках, что-то таких маленьких игрушечных кастрюльках Кира приготовила. Я тут что-то мне как психанул, думаю, я сейчас как наготовлю, чтобы мы неделю ели. Валера голодает называется. Давай Достал покажи. 10-литровый казан, достал каши, тушенку. И, в общем, набодяжил целую кашей. В общем, Валера целую неделю есть будет это один. Ну, зато еда есть. Что Жалко, у нас курочек нет. и собачья. А Ира варит зелье. Зелье будет для моих волос. Просто рассказываю, делюсь. Не обязательно делать так, как я. Это я вообще вам сказки рассказываю. Так что мне верить не надо. Что же у меня входит в это зелье? Расскажу вам. Это у меня розмарин, пару веточек, мята перечная и пол чайной ложечки имбирь, сушеный порошок. И это все дело я залила чистой фильтрованной водой. Тут у меня где-то 400 миллилитров. На огонь 20 минут покипело и потом настаивается часа 2. Чего ты смеешься? А чё ты вышел? А я за тобой. Да, у нас такая дома тяжелая обстановка. Дети болеют, да? Не Олечка? Нет? Ну, Оля болеет, у меня настроения нет. Просто вышел как-то дым посмотреть. Печку затопил. Смотрите, даже ничего не видно. Вообще. Нету черного дыма. Чистая. Да, и люди спрашивали, Валер, или в доме есть дым от Нет, печки? конечно, Нету, Тепло. вообще, Жарко, только тепло, уют, и никакого запаха, дыма нету. Валер такой красивый, возле розочки. Ой, бежим греться. В Грецию бы. Ну ладно. Ольчик, ну, Привет. Получается машина. Я Хоть так. Я фокусы. Я фокусы показываю. Там ничего
Пазл. Уроки делают дети. Все на куче. В тепле. Как раньше дети учились, вообще при свечке, все на куче. Вот так и у нас. Слава богу, пока свет есть. Как там дальше будет, никто не знает. Покажу вам каминчик, красоту. И Николя. Что? Да, дочь. Боится Николя? Ну, мы ее пугаем. Ну, так, чуть-чуть. Там горячо, да? Огонь. Там огонь. Николь, скажи огонь. Смотрит ребенок. Она огонь не знает. Для нее это что-то новенькое. Такой восторг в глазах. Ой, подальше, подальше. Ой, а что это за чемодан тут мне в кадр попал? Расскажите. Ира уезжает к маме. Да? Смотрите, как Николь смотрит на этот огонь. Сквозь судьбы километры